Приехали на набережную после зоопарка. Оставь, оставь, сама пускай долетает. Посмотрите. Оставь. Давай, Алинка, давай. Вот так, пошли. Пошли, мои. Ну да, паровозик. В руке держите, все, идем гулять. Вот сюда. Не, вот сюда, вот сюда. Вот, Дарюш. Да, тут очень красиво. Не надо срывать, только смотреть можно. Не надо срывать. Я не срываю. Папа, сюда хочешь нельзя? Да, ну, успеть нельзя, нас с собачками нельзя. Семечки грыз. Сабинка. Да, пойдем. Сабинка, Алинка, смотрите, чтобы она цветочки не рвала. Все, пойдемте гулять. Цветочки, если все будут рвать цветочки, дети, от цветочков ничего не останется. А это красиво. Не, Сабина, не ходи по траве. Что ты делаешь? Только это не наш парк, это здесь очень красиво. Видишь, здесь сколько труда вложили люди, сколько стараний, чтобы эту красоту навести. Вот туда залезть. Только по дорожкам ходить. Я водичку тронула. Трогать можно. Вот это очень интересно. Смотри. Сабинка, идем посмотри, какая интересная штука здесь. Это называется квадрокоптер или дрон. Да, он будет сейчас... Брат, можешь подлететь к камере? Можешь близко к камере? Я тоже видеоблогер, для YouTube снимаю. Куда подлететь? Вот прям вот сюда подлететь, чтобы интересно видео было. Тебе? Да, вот прям к телефону. Смотри, Мурат, смотри, аккуратно. Что происходит? О. Слушай, как ты? Вот, видишь, я попросил подлететь, он подлетел. Он сейчас видеозапись ведет? Да. Для блога или что? А можно мой телефон сейчас закрепить сюда и снять? Давайте к тому фламинго подойдем. Иди. О, где фламинго? Алинка? О, фламинго, какой красивый. Да, на море. Мы пойдем сейчас ножки помочим. А купаться? Если вода теплая, искупаемся. Но я думаю, что вода... Пошли, папа, люди купаются. Папа! Девочки, Мурадик. Все, давайте аккуратно спускаемся, пойдемте на море, ножки помочим. а если будет теплая вода, мы искупаемся, да? Да, ну сейчас видишь, какой ветерок поднялся? Если теплая, очень будет. Оп. Писать хочешь? Папа, хочу вот это снять. Это не надо. Почему? Папа, я хочу ведерко. Я ведерко хочу, пап. Папа, я хочу ведерко. Скажи всем, что ты хочешь. Ведерко. Для чего тебе ведерко? Играть. Какую игру? Какую? Куличики делать? Да. Сейчас я тебе принесу.
Вот он опять прилетел к нам. Мы видим его. Неопознанный летающий объект. Папа, ты мне надо дай. Давай, А можно ли завтра мы приедем с родителями? можно. Мы приедем сюда? Да, с родителями. Будем купаться. Ты нас принесешь? Пятерка. Да, мне нужно просто с кем-то вас оставить. Я же не могу вас одних оставить. Или же с вами надо пойти обратно к машине. Да. Да? А вот со мной останется. Папа, давай мы с Ряшкой останемся. Водоросли. Там холодная вода. Вода чистая или в водорослях? Холодная. А, Сабинка? Да, что? Водоросли есть? Да. Приятно ножки мочить, когда вода грязная, водоросли? Учись купаться. Да? Пойдемте посмотрим. Корабль! Да. Это мотоцикл. Папа, мне дай дорогу. Идите мочите ножки, идите. Алина, купаться. Купаться еще рано, никто не купается, прохладно. Ну это они большие мальчики, они каждый день купаются. Идите мочите ножки. Ну-ка, покажи рыбу. Это бычок. О, это бычок. Ну что такая нежная? О, каки-балаки. Ничего, доходи, там мелкий песочек. Вот там, где вода, мелкий песочек. Иди, мой. Маленький мальчик купается. Смотри, да, маленький мальчик да, заходит. И девочка. Там, да, маленький мальчик.